Окей, ребята, вы когда-нибудь просыпались посреди ночи от звука, похожего на маленькую бензопилу? Нет, это не ваш сосед, занимающийся ночной резьбой по дереву. Это ваша кошка храпит. Но почему? Ну, тут есть несколько причин. Во-первых, анатомия. У некоторых кошек, особенно с плоскими мордочками, как у персов, дыхательные пути могут быть немного узковаты. Это как пытаться пропустить поток воды через соломинку, получается шумно. Еще одна причина – лишний вес. Да-да, и у кошек бывает проблема с талией. Избыточный вес может привести к сужению дыхательных путей. И вуаля, ваша кошка превращается в маленький пушистый оркестр. Но не волнуйтесь, есть способы помочь вашему мурлыкающему другу. Попробуйте изменить положение сна кошки. Или, что еще круче, устройте ей фитнес-программу. А если храп не проходит, то самое время для эпического приключения к ветеринару.